Левая арка. Жестоко что-то дребезжит на ходу по кочкам, по мелким. В основном, по крупным не особо. Снял вот обшивку тут всю возможную. Пытался найти, мысли нет. Даже он обклеил эти катушки-то, блин, ремней, виброй на всякий случай. Тоже не помогло. Сейчас продемонстрирую, как это выглядит. Вернее, как это звучит. Ну, оттуда где-то звук. Сейчас поедем по гребеночке, будет слышно. Вот он был. Дорога кончилась.